Але якщо говорити про боротьбу з державою, та, про яку ви почали говорити, що вона ще не закінчилася. І от хотілося б все ж таки допитати вас, оця третя хвиля, тобто перший, другий майдан, другий майдан це була революція Гідності. Так? Усі ми останнім часом дуже часто чуємо про можливий третій майдан. Так? За що він може вийти? Я предсказувати не вмію. Я розумію, що подавляюче більшість... мыслящих граждан, а у нас их оказалось гораздо больше, чем надеялись наши политики. Так вот, большинство этих граждан недовольны. Они не высказывают претензии к тому, что они плохо живут или бедно живут. Они высказывают иные претензии, те же, которые высказывали раньше, что им лгут. Им лгут постоянно, им лгут... Все начиная от президента, премьер-министра и заканчивая губернаторами и мэрами. Кто-то больше, кто-то меньше. Реформа это не чудо, которое может завтра свершиться. Люди это в большинстве своем понимают. Но с людьми нужно общаться, людям нужно объяснять, с людьми нужно разговаривать. Наши политики по-прежнему боятся mm -hmm. с нами разговаривать. Боюсь, что причиной. Майдана или каких-то других событий, уличных событий, будет вот эта ложь. Я вообще на самом деле считаю, что ничего хорошего Майдана не приносят. Ну, это вынужденная, как бы, это реакция людей, массы людей на... Это протестная реакция. Но в данном случае мы должны понимать, что очередной Бада Майдан или что-то взамен его не принесет свежую струю в парламент. Опять придут очень активные, которые предлагают простые решения. Я, хочу того, то, что в парламенте сейчас очень много людей с фронта, которые пришли. Ну, с одной стороны, это хорошо, потому что это люди, которые имеют характер и в отличие от остальных... Я надеюсь, не будут брать взятки и будут говорить вслух то, что они думают. С другой стороны, мне бы хотелось жить в ситуации, где парламент, законодатель, это все-таки подготовленные люди, в основном юристы, которые должны заниматься не политикой о своей законодательной деятельности. У нас не было еще такого парламента, который бы занимался законодательной деятельностью. Они все хотят заниматься политикой. Ну, во-первых, это амбиции, а во-вторых, это деньги. Или наоборот, деньги, а потом амбиции. Эта ситуация мне все больше и больше с каждым днем нравится, все меньше. Я вижу, что эти мужественные, сильные люди, Солдаты, которые пришли в парламент, могут быть спровоцированы. Именно потому, что они открытые, потому что они сильные, и они могут быть спровоцированы... Он может скоро так? Да.